subscribe to my channel. And also press this bell icon. Вы знаете, в наших маленьких городах, куда, кажется, время приезжает с опозданием на пару десятилетий, все еще сохранилась особая магия. Магия доверия. Там не запирают двери на ночь, там знают соседей не только в лицо, но и по отчеству. А слово, данное при встрече у колодца, значит куда больше, чем любой распечатанный на принтере договор. И именно в одном из таких городков, затерянных среди бескрайних полей и тихих лесов, произошла история, которая, казалось бы, началась как самый обычный, даже бытовой акт доброты, а обернулась чем-то невероятным. Историей, которая заставила одного из самых циничных и бесстрастных людей, человека в белом халате, ежедневно смотрящего в лицо чужим страданиям и смерти, потерять дар речи. Это была поздняя осень. Воздух уже звенел от предчувствия первого снега, а рыночная площадь небольшого городка НСК была заполнена последними дарами уходящего лета. Среди шумных торговцев, расхваливающих свои огурцы-помидоры, скромно сидела на складном табурете пожилая женщина. Ее звали Анна Васильевна, лицо ее было испещрено морщинами, как картой всей ее нелегкой жизни, но глаза светились тем самым, неизменным, теплым светом, который бывает только у людей, не ожесточившихся против мира. Перед ней на старой, но чистой скатерти стояло несколько баночек варенья. Не ярких коммерческих банок с кричащими этикетками, а тех самых, домашних, заботливо протертых, закатанных бабушкиной рукой. Варенье из малины, из смородины, и одно, темное, почти черное, густое, с целыми ягодами, из черноплодной рябины. Именно на эту банку и упал взгляд проходившего мимо мужчины. Мужчину звали Дмитрий Сергеевич. Он был хирургом, не просто хирургом, а одним из лучших в области, виртуозом, чьи руки творили чудеса в операционной. Он приехал в этот городок ненадолго, навестить старого друга, и теперь, прогуливаясь по рынку, искал что-нибудь настоящее, что можно было бы привезти домой, в шумный и бездушный мегаполис. Взгляд его, привыкший выхватывать малейшие детали, отмечал аккуратность, с которой были закатаны банки, чистоту горлышка. Это было сделано с любовью. Он остановился. «Почем, бабушка?» – спросил он, указывая на банку с черноплодкой. Анна Васильевна посмотрела на него, и в ее взгляде мелькнула какая-то тень, смесь надежды и робости. «Возьмите, сынок», — сказала она тихим, немного дрожащим голосом, 300 рублей. «Оно хорошее, ягодку в ягодку, сама собирала. Муж мой покойный очень его любил», — голос ее дрогнул. Дмитрий Сергеевич привык к другому. К тому, что на рынке всегда нужно торговаться. Это было почти правилом игры. Но что-то в этой женщине, в ее простой, немудренной честности, тронуло его. Он видел таких пациентов, скромных, не привыкших просить, терпеливо сносящих боль. Он молча достал из кошелька 500 рублей. «Так держать, бабушка, не сдавайтесь», — сказал он, протягивая купюры и беря банку. Сдачу он брать не стал, кивнул и пошел прочь, услышав вслед тихое, искреннее «Спасибо вам, здоровья вам, доктор». Он не знал, как она угадала в нем доктора. Может, по рукам, по осанке, по взгляду. Но эта маленькая деталь почему-то отозвалась в нем теплым эхом. Банка заняла место в его сумке, а сам он вскоре забыл об этой мимолетной встрече, погрузившись в привычный ритм жизни, операционное, приемное отделение, научные статьи. Прошла неделя. Была тяжелая ночная смена, несколько экстренных операций. Дмитрий Сергеевич вернулся домой под утро, чувствуя ту самую, знакомую каждому врачу, свинцовую усталость, не столько физическую, сколько моральную. Хотелось тишины, покоя и чего-то домашнего. Того, что напомнило бы о том, что за стенами больницы существует другая жизнь. И тут его взгляд упал на ту самую банку варенья, стоявшую на кухонной столешнице. Он вскипятил чайник, достал большую кружку, положил ложку. Чайную с горкой ароматного черного варенья и залил крутым кипятком. Пар поднялся, неся с собой теплый, сладкий, ягодный запах, который показался ему удивительно знакомым, каким-то глубинно родным. Он сел в кресло, закрыл глаза, сделал первый глоток. Вкус был потрясающим, не приторным, а с той самой, правильной кислинкой, густой, насыщенной. Он почувствовал, как усталость начала понемногу отступать. Это был момент чистого, простого умиротворения.
Чай был почти допит, когда его ложка, опускаясь на дно кружки, чтобы собрать последние, самые вкусные ягоды, во что-то уперлась. Во что-то твердое, не похожее на ягоду. Он поморщился. Первая мысль, циничная и профессиональная. Грязь, плохо помыли ягоды, палочка какая-то. Он покрутил ложкой, подцепил этот предмет и поднял его. Ложка вынырнула из темной жидкости, и в ней что-то блеснуло. Он машинально стряхнул остатки варенья в раковину и замер. У него в руке была не палочка. И не камушек. Это было кольцо, но не простое кольцо. Это было массивное, старинное золотое кольцо с большим, темно-красным камнем, вероятно, гранатом или рубином, в сложной ажурной оправе. Оно было тяжелым, солидным, явно не бижутерия. На внутренней стороне ободка была выгравирована надпись, стершаяся от времени, но можно было разобрать дату, 1912, и какие-то инициалы. Дмитрий Сергеевич стоял, как вкопанный. Его мозг, способный за доли секунды принимать решения в критических ситуациях, отказывался работать. Логическая цепочка рвалась раз за разом. Варенье, бабушка на рынке, 300 рублей, кольцо. Это не сходилось. Это было абсолютно, категорически невозможно. Он повертел кольцо в пальцах, подошел к цвету, попытался рассмотреть его лучше. Качество работы было высочайшим, антикварная вещь, без сомнения. Стоимость такого кольца, он даже боялся ее предположить. Оно могло стоить десятки, а то и сотни тысяч рублей. А может, и больше. Он потерял дар речи, в прямом смысле этого слова. Он открыл рот, чтобы что-то сказать самому себе, но не смог издать ни звука. В ушах стоял шум, весь его цинизм, вся рациональность мира, построенная на фактах, анализах и доказательствах, в одно мгновение рухнула. Почему? Зачем? Кто эта женщина? Неужели она не знала, не могла не знать? Это же невозможно пропустить, закатывая варенье. Значит, знала. Значит, это было намеренно. Он опустился на стул, продолжая смотреть на кольцо, лежавшее у него на ладони. И тогда до него дошла вся глубина и невероятность этого поступка. Эта пожилая, бедная женщина, продававшая варенье за копейки, фактически подарила ему, незнакомому человеку, целое состояние. И сделала это так, что он даже не мог сразу этого понять. Она отдала ему самое ценное, что у нее, вероятно, было, под видом самой простой, бытовой вещи. Она не ждала благодарности, не ждала ответной услуги. Она просто отдала и попросила за это 300 рублей, чтобы он, взрослый состоявшийся мужчина, не почувствовал себя обязанным, не почувствовал неловкость от подачки. Его профессиональная холодность растаяла, как лед под весенним солнцем. По щеке непроизвольно скатилась слеза. Он, видевший тысячи смертей, спасавший сотни жизней, считавший, что уже ничто не может его удивить, был разбит в пух и прах одним простым жестом деревенской старушки. В нем проснулась не только человеческая, но и врачебная тревога. А все ли в порядке с ее психическим здоровьем? Может, она не отдавала себе отчет в value этого поступка. Может, это проявление болезни. Но ее ясный, светлый взгляд, ее осознанные слова, нет, в ней чувствовалась глубокая, трагическая ясность ума. И тогда им овладела одна единственная, всепоглощающая мысль: он должен вернуть это кольцо. Он не мог оставить его себе. Это было бы величайшим преступлением против той самой простой человеческой дисенси, которой так не хватало в его мире. Он должен найти ее, немедленно. На следующий же день, отменив все планы, Дмитрий Сергеевич сел в машину и поехал обратно в тот самый городок. Дорога казалась ему бесконечно долгой. Он мысленно проигрывал их короткий диалог, пытаясь вспомнить каждую деталь. Он приехал на рынок, того же дня недели, в то же время. Его сердце билось часто-часто. Он бродил между рядами, высматривая знакомый силуэт. Но ее там не было. Он начал спрашивать других торговцев. Не видели пожилую женщину, продавала варенье. Анна Васильевна, кажется. Ответы были уклончивыми, невнятными. Да кто их знает, бабулек тут много ходит. Чувствовалось некое нежелание говорить на эту тему. Это его насторожило. Он был чужим в этом городе, и ему не доверяли. Тогда он пошел в местную администрацию. Представился, объяснил, что встретил здесь замечательную женщину, которая ему очень помогла, и он хотел бы ее отблагодарить, но потерял ее контакты. Чиновник, скучающий за своим столом, пожал плечами. «Анна Васильевна,
Фамилию-то вы знаете, адрес. Без этого очень сложно. Дмитрий был настойчив. Он описал ее, упомянул про варенье. Чиновник задумался. Похоже на Анну Васильевну Белову. Она действительно на рынке иногда бывает. Живет на Красноармейской, вроде бы, в одном из тех старых домиков. Но вы ее вряд ли застанете. В голосе чиновника прозвучала какая-то странная нота. Почему? Насторожился Дмитрий. Да она, по-моему, в больнице. Месяц уже, кажется, что-то с сердцем. Ледяная струя пробежала по спине хирурга. Он разузнал адрес и номер больницы и почти бегом помчался туда. Городская больница в маленьком городке – это отдельный мир. Мир скупых бюджетов, старого, но исправно работающего оборудования и врачей, которые являются настоящими подвижниками. Дмитрий Сергеевич, войдя внутрь, на мгновение ощутил себя стажером, тот же запах антисептиков, тот же негромкий гул. Он нашел ординаторскую, представился коллегами, объяснил ситуацию. Местные врачи, узнав имя столичного светила, проявили участие. Белова Анна Васильевна. Да, у нас. Инфаркт, тяжелый. Сейчас в палате, состояние стабильное, но очень слабо. Вам к ней очень надолго нельзя, она быстро устает. Сердце Дмитрия сжалось. Он подошел к указанной палате и тихо вошел. В полутемной комнате на белой, почти белоснежной подушке лежало ее лицо. Оно казалось еще более хрупким и бледным, чем на рынке. Она спала. Он присел на стул рядом, не решаясь ее будить. Он смотрел на эту женщину, держа в кармане халата то самое кольцо, и чувствовал себя самым большим подлецом на свете. Он мысленно ругал себя за ту 50-рублевую купюру, за свое снисходительное «держитесь, бабушка». Какое он имел право? Она открыла глаза, взгляд ее был мутным от лекарств, но через несколько секунд в нем вспыхнула искорка узнавания. «Сынок», – прошептала она едва слышно, – «доктор, ты как тут?» «Я к вам, Анна Васильевна», – голос Дмитрия дрогнул, я насчет варенья». Она слабо улыбнулась. «Вкусное. Мой Саша всегда его любил. Анна Васильевна, он не мог больше терпеть. Он достал из кармана кольцо и положил его ей на ладонь, это же было там. В банке, вы Мастхейв положили его по ошибке. Это же очень ценная вещь». Она посмотрела на кольцо, потом на него. В ее глазах не было ни удивления, ни замешательства. Только бесконечная, глубокая печаль и какое-то странное облегчение. «Никакой это не ошибка, сынок», — сказала она тихо, но очень четко, это я его туда положила. Нарочно, он замолчал, давая ей возможность собраться с силами. Это было Сашино кольцо, моего мужа, фамильное, от его деда-офицера. Он его с себя никогда не снимал. И я с него никогда не снимала, после того, как его не стало. Носила на шейке, на веревочке. А потом, она закрыла глаза, и по ее щеке покатилась слеза, потом мне стало совсем тяжело. И врачи тут сказали, что надо операцию делать, срочно, в областном центре. А денег таких нет. Дети далеко, у них свои семьи. Я собрала все свои сбережения, но их не хватало. И я решила продать кольцо. Она сделала паузу, чтобы перевести дыхание. Я поехала в город, в ломбард. Мужчина там посмотрел его, дал какую-то сумму. Небольшую. Я понимала, что это мало, но согласилась. А он посмотрел на меня, на мою старенькую сумку, и говорит, бабка, ты это где украла? Такая вещь у тебя быть не может. Я ему все объяснила, про мужа, про операцию. А он усмехнулся и сказал, складывай свое барахло и проваливай, а то милицию вызову. Выгнал меня. Она замолчала, и тишину в палате нарушал только тихий шум аппаратуры. Я вернулась домой, сижу, плачу. Денег нет, кольцо теперь даже продать не могу, меня за воровку примут. А операция нужна, и тут мне в голову пришла мысль. Глупая, наверное. Я вспомнила, как Саша любил мое варенье. Как говорил, что оно целебное. И я подумала, если я не могу продать кольцо, я могу его подарить. Отдать его в хорошие руки. Руки хорошего человека, чтобы оно ему удачу принесло, как когда-то моему Саше. А деньги на операцию, как-нибудь, она смахнула слезу, я помолилась, положила кольцо на дно банки, залила самым лучшим вареньем и поехала на рынок. Сижу, жду, мимо люди ходят, смотрят жадно, торгуются, копейки выпрашивают.
А ты подошел, посмотрел честно, денег даже лишних не взял. И назвал меня, бабушка, по-доброму. И в глазах у тебя усталость была, но не злость. Я поняла, это он. Тот, кому можно передать Сашино счастье. Дмитрий Сергеевич слушал, и ему казалось, что земля уходит из-под ног. Вся эта история была настолько невероятной, настолько чистой и трагичной, что не оставляла места для сомнений. Но, операция, смог выдавить он. А я тут легла, бесплатно, по полису. Врачи наши, местные, молодцы, сделали все, что могли. Сказали, успели вовремя. Вот, жива пока, она снова слабо улыбнулась. Он взял ее руку, ту, в которой было зажато кольцо, и мягко сжал. «Анна Васильевна, вы совершили самый великодушный поступок из всех, что я видел в жизни. Но я не могу принять это кольцо. Оно – ваша память, ваша любовь. Оно должно остаться с вами». «Нет», – она покачала головой с неожиданной твердостью, решение мое было осознанным. «Я отдала его тебе, и я чувствую, что Саша был бы согласен со мной. Он не терпел недоделанных дел. Ты возьми его, пусть оно хранит тебя в твоей трудной работе. А мне от этого будет спокойнее на душе. И слаще, чем от любого варенья». Они долго сидели молча. Он понимал, что вернуть кольцо против ее воли, значит оскорбить ее, разрушить весь смысл ее жертвенного поступка. Это было выше его сил. Он вышел из палаты с камнем на душе и с кольцом в кармане. Он поговорил с заведующим отделением, узнал все о состоянии Анны Васильевны и о том, какая ей требуется дальнейшая помощь, реабилитация, лекарства. Он оставил свои контакты и значительную сумму денег на ее личный счет в больничной кассе, договорившись, чтобы ей об этом не говорили, а просто обеспечили всем самым лучшим. Он уехал из городка. Кольцо он не стал ни продавать, ни прятать в сейф. Он носил его с собой. Не на руке, это было бы слишком пафосно и неудобно для работы. Он положил его в маленький мешочек и носил в внутреннем кармане халата, прямо у сердца. Оно стало его талисманом, напоминанием о том, что в мире, полном боли, расчета и цинизма, все еще существует настоящая, безоглядная, жертвенная любовь. И о том, что самое ценное нельзя купить за деньги. Его можно только получить в дар от чистого сердца. И каждый раз, заходя в операционную, готовясь к сложнейшей операции, он на секунду прикасался рукой к карману, чувствуя под тканью твердый контур кольца. Он вспоминал глаза Анны Васильевны и ее слова «Пусть оно хранит тебя». И он чувствовал прилив сил, спокойствия и той самой, настоящей человечности, которая порой значит для исцеления куда больше, чем самое современное оборудование. Эта история не имеет громкого финала с миллионами, внезапным обогащением или сказочным превращением. Ее финал тихий, глубокий и человеческий. Эта история не о сокровище, найденном в банке с вареньем. Это история о другом сокровище. О том, которое находится внутри нас. О доброте, которая сильнее смерти. О доверии, которое дороже любого золота. И о том, что сами-то мы самые невероятные дары приходят к нам под видом самых простых вещей. Просто нужно уметь их разглядеть. И быть готовым их принять.